Моя любимая, ты мой мир, мой приятный собеседник, верный друг, наставник, ученик. Ты моя загадка, которую я хочу разгадывать всю свою жизнь. Я восхищаюсь тобой. Когда ты вошла в мою жизнь, все изменилось. Мне стало интереснее жить. У тебя всегда есть идеи, которыми ты наполняешь нашу жизнь. Мне нравится с тобой экспериментировать. Мы пробуем веганство, занимаемся спортом, изучаем английский. Ты всегда меня мотивируешь, помогаешь мне и поддерживаешь. Мы вместе, а значит, для нас нет ничего невозможного. С тобой я чувствую себя нужным. Ты принимаешь меня таким, какой я есть. Иногда мне кажется, что ты способна читать мои мысли. Я хочу делать тебя счастливой каждый день. Хочу стать для тебя опорой, вместе воспитывать наших будущих детей. Я готов нянчиться с ними, пеленать, укладывать, спать их. Вставать по ночам, когда они будут просыпаться. А ты спи, любимая. Отдыхай, я сделаю все сам. Я буду окружать тебя заботой, ведь ты моя пусечка. Я буду мыть посуду, потому что ты только что намазала руки кремушкой. Я буду всегда говорить, какая ты замечательная, красивая, какая ты у меня талантливая. Люблю тебя все сильнее с каждым днем. Дорогой мой лапусик, после встречи с тобой я поняла, что у каждого человека действительно есть вторая половинка. И для меня это ты. Мы всегда на одной волне, у нас одни увлечения и цели на двоих. С тобой я чувствую себя любимой, красивой, единственной и неповторимой. Ты выслушиваешь и поддерживаешь меня во всех моих многочисленных безумных идеях. Благодаря тебе я чувствую, что раскрываюсь. Ты моя опора и поддержка, моя каменная стена. Хочу одарить тебя заботой и лаской, подарить чудесных детишек. Сохранять тепло и уют в доме. Хочу вдохновлять тебя на правильные подвиги и достижения. Мы будем вместе развиваться и познавать мир. Со мной в браке ты точно не соскучишься, но ты это уже, наверное, понял. Я буду приятно вносить радость в нашу жизнь и новизну. Любить, уважать, ценить тебя. И спасибо родителям, что подарили мне Сашу. Спасибо судьбе, что соединила нас. Я люблю тебя и буду любить тебя вечно. You are the girl that's been running around in my dreams.